После уфимской жары накануне ласковое лето Ставрополя не в диковинку. В аэропорту Минеральных вод нас встречают наши друзья, с которыми мы познакомились заочно во время многочисленных телефонных переговоров. Председатель правления Союза писателей Кабардино-Балкарской республики Муталиб Бипаев и учредитель Федерации альпинизма, скалолазания и туризма Кабардино-Балкарии, главный редактор холдинга КБР Медиа Мухтар Баттаев. А вот их теплый прием нас действительно удивляет. Поистине, кавказское гостеприимство ничто не затмит. Во-первых, сразу большое спасибо нашим друзьям из Кабардино-Балкарии, которые нас встретили. Потому что всегда очень приятно ощущать вот эту теплоту чувств, прямо буквально переступив порог аэропорта. Из Минвод наш микроавтобус направляется в Нальчик. Цель приезда в Кабардино-Балкарию – восхождение на одну из вершин главного Кавказского хребта. Пока она безымянная. Наша экспедиция вместе с местными альпинистами должна установить на ее вершине тур и закрепить памятную доску о том, что горе присвоено имя – пик Мустая Карима. Это важный и знаковый проект башкирского регионального отделения Русского географического общества, посвящен столетию народного поэта Башкортостана, который будет отмечаться в 2019 году. Но это все впереди, а пока мы знакомимся с красотами Нальчика. Кабардино-Балкария, Башкирия навеки вместе! Ура! На одной из площадей столицы обращаем внимание на конную статую, которая сразу ассоциируется у нас со всадником башкирской кавалерийской дивизии. Оказывается, это недалеко от истины. В годы войны в Кабардино-Балкарии была сформирована 115-я кавалерийская дивизия. Вот памятник здесь. Дивизия воевала в Сальских степях Ростовской области. Но фашистских танков было слишком много, они разгромили нашу дивизию. Оставшая часть в живых, часть ушла на Сталинградский фронт, а часть попала в 112-ю кавалерийскую дивизию башкирскую. Командовал этой дивизией знаменитый, талантливый человек, военачальник Шаймуратов. И вот у нас в Кабардино-Балкарии, здесь в селении Яникой, жил, царство ему небесное, Магомед Залиханов. И он попал в эту дивизию. 3 января 1943 года они 2 раза штурмовали, не получилось, на 3-й раз штурмом взяли аэродром. Это, наверное, единственный случай в истории Великой Отечественной войны, когда кавалерист взял в плен летчика. Головной самолет хотел взлететь, он подбежал и саблей своей шашкой разрубил хвостовое оперение, не смог взлететь. Летчик сдался. Документы принесли в штаб. Вечером его вызвал Шаймуратов, он рассказывал нам. «Қалайса, Джигит?» Он спросил. «Как ты, Джигит?» Он сказал: «Все нормально, товарищ генерал. Твоя заслуга большая, ты самый главный самолет захватил в этом бою», он сказал. Балкарцы – люди героические и стойкие. За всю историю своего существования этот народ переносил немало лишений, отчаянно боролся с захватчиками. Есть в ней одна страница, которую трудно перелистнуть без слез. В далеком 1944 году, 8 марта, в одночасье народ Балкарии был лишен отчизны. В течение 40 минут со всех курских населенных пунктов спустились сюда народ. Здесь разбросали на разные грузовые машины, разделяя стариков, детей от родителей. И в ЖД вокзале перегружали в вагоны. Из Нальчика направляемся в Черекский район на Голубые озера. Похоже, сегодняшний день Мухтар и Муталиб решили полностью посвятить культурной программе и по максимуму познакомить нас с местными достопримечательностями. Этот местный Стоунхендж – памятник Черекскому восстанию 1913 года. Вообще, камни на Кавказе – безмолвные носители истории, и у них своя энергетика. Впрочем, не меньшую, а может быть и большую энергетику несут местные источники. Кавказские минеральные воды лечат от всех болезней, в том числе и душевных. Тишина какая-то особая здесь. И абсолютное ощущение спокойствия, умиротворения. Особенно, когда посмотришь вот на чудесных этих птиц. Голубые озера Черекюль – жемчужины Кабардино-Балкарии. Одно из них считается самым глубоким в Европе. Истинная глубина Черекюля неизвестна. 2 года назад мы ныряли в прозрачную синеву этого озера вместе с Александром. И, если честно, оно показалось нам просто бездонным. Это второе карстовое образование, карстовое озеро, второе по глубине в мире. Первое, по-моему, в Хорватии находится, там 2 метра разницы. И
И кроме того, Верхние озера голубые, кроме того, Секретное озеро, Сухое озеро. В этом ущелье очень много вот таких озер таинственных, и про них очень много мифов, легенд слагается. Кстати, в Черекском ущелье есть и бездонные пропасти. По крайней мере, такими они выглядят, если посмотреть с края автодороги вниз. Когда-то по этому узкому серпантину местные жители добирались в горные аулы на гужевом транспорте. Революцией в сообщении между населенными пунктами Черекского ущелья стало строительство километрового туннеля. По словам заместителя главы администрации Черекского района Сахадина Ульбашева, туннель сегодня связывает районный центр не только с горными аулами. Это единственная дорога через перевал в соседнюю Грузию. Кстати, Черекский район – родина основателя балкарской литературы Кязима Хажи Мичиева. Кайсын Кулиев считал его своим учителем и наставником. Кайсын Шуваевич Кулиев признавал его своим учителем. Он учитель многих наших писателей и поэтов. Этот человек сделал для них очень многое, потому что на его трудах они учились шагать на литературном поприще. И, конечно, это символично. Символично, что они будут рядом, их вершины будут рядом, и они будут видеть друг друга. Многое потрясло и удивило нас в этот день во время знакомства с достопримечательностями и природными памятниками Кабардино-Балкарии. Поездка в Черекское ущелье не утомила, а наоборот дала заряд бодрости перед восхождением на будущий пик Мустая-Карима. По законам кавказского гостеприимства этот день закончился душевным общением, сплотившим в песне истинного горца-балкарца Мухтара Батаева и уфимского барда с казачьими корнями Александра Лынника. Санаторий «Грушевая роща» в Нальчике в номерах оставляем все лишние вещи, а их оказалось немало, учитывая то, что наши балкарские друзья позаботились и о части снаряжения для восхождения, и о питании. В 10:30 утра на площади перед зданием профсоюзов у памятника Кайсыну Кулиеву мы должны принять участие в митинге. Общественность Нальчика провожает нашу экспедицию в горы. Не рядовой день для нашей республики. Даже не для нашей, наверное, и для республики Башкортостан. А если вообще взять, может быть, даже для России нашей великой. Дело в том, что правительство Башкортостана обратилось к нам, наше правительство, с просьбой увековечить память Мустая-Карима и назвать одну из вершин. И рядом с Кайсыном попросили. Мы нашли эту вершину, она уже ждет нас. Свое напутствие нашей экспедиции дает вице-спикер парламента Кабардино-Балкарии Салим Жанатаев, министр культуры Мухаддин Кумахов, министр спорта Ислам Хасанов. Теплые слова о нашем народном поэте Мустае-Кариме произносит вдова Кайсына Кулиева Элизат Кулиева. Это мои люди, это люди Кайсына, а люди Кайсына чистые, добрые, светлые, как и сам Кайсын, это мои люди. Потому что я всегда, когда прошу добра у Аллаха, я всегда говорю, добрым, чистым людям дай покоя, дай счастья. Весь народ Башкортостана я поздравляю, что все доброе было с нами. Фотографии на память, и вновь мы в пути. Держим путь на Чегемское ущелье. По дороге знакомимся с штаб-квартирой регионального отделения Русского географического общества Кабардино-Балкарской республики. Осматриваем экспозиции его музея. Следующая запланированная остановка в Чегеме, в доме музея Кайсына Кулиева. Общаемся с его ближайшими родственниками. И вот он, когда пришел сюда, хотя несколько было вариантов, он вошел во двор, и здесь был цветущий сад. Вот до сюда продолжались деревья. В основном был черешневый сад. И вот представьте, это великолепие. Он когда увидел это, он сказал, дом я построю любой. Он мечтал вот этот маленький домик снести. Вот я готовлю проект для осуществления его мечты. Хотел поставить здесь двухэтажный дом, чтобы утром вставая смотреть на горы. Здесь великолепный вид открывается. Фатима, племянница Кайсына Кулиева, смотрительница и директор дома-музея. Все здесь хранит память о великом поэте, об эпохе, в которой он жил, о его друзьях и близких. Руководитель нашей экспедиции, председатель Башкирского регионального отделения РГО, писатель Камиль Зиганжин, передает в дар музею копию памятной доски, которая будет установлена на пике Мустая-Карима.
Вот эту табличку мы две таблички заказали из расчета, что одна из табличек останется в вашем музее. Это было прекрасно. Правильно, да? Хорошо. Вот, позвольте вам ее вручить. Да. Молодой человек. Еще одна остановка по дороге к базовому лагерю на знаменитых Чегемских водопадах. С высоты, достигающей 40 метров, звеня и искрясь, падают многочисленные хрустальные ручьи. Их называют Су-Аузу – водяное горло. С ревом падающие ручьи встречаются с водами Чегема и уносятся в долину. В Верхнем Чегеме наша экспедиция из микроавтобуса пересаживается на грузовик. Дальше по горной каменистой дороге можно проехать только на вездеходе. Пока идет перегрузка, осматриваем родное село Кайсына-Кулиева. Здесь, на берегу реки Джилгису, и родился великий поэт. Кулиевские сакли стоят и по сей день, прижавшись к скалам. «Войди в мой дом, войди, хоть он и мал, и скромен, я без тебя бездомен, войди в мой дом, войди». В родном селе поэта на народные деньги построен уникальный мемориальный комплекс «Книга в камне». Это стена, сложенная из камня длиной более 400 метров. Через каждые 2 метра в стену вмурованы плиты из черного гранита с высеченными стихотворениями Кайсына Кулиева, с высказываниями о нем его друзей. Есть плита и со словами Мустая Карима. Наконец, наша экспедиция на коротком старте к месту, откуда начнется восхождение на пик – Чегемское ущелье. Оно неповторимо, его длина всего 60 километров, но сколько же ярких картин создала природа на этом небольшом промежутке. Верховье ущелья – это заповедные места Кабардино-Балкарии. Его начальными отрогами являются гора Аус и Башиль-Аус, доходящая до главного Кавказского хребта. Наш грузовик направляется на турбазу Башиль. Именно там мы будем готовиться к восхождению. Оттуда возьмем старт к пикам Кайсына Кулиева и Мустая Карима. Турбаза находится на высоте 2130 метров над уровнем моря в ущелье Башиль-Аус. Дорога карабкается круто вверх. Далеко внизу видна ленточка реки Чегем. Едем через сосновый бор и живописные поляны. Совсем внезапно открывается турбаза Башиль. Вообще в горах все внезапно, в том числе и изменение погоды. Она нас уже не радует. В ущелье начался затяжной дождь. Вершины гор, в которые нам предстоит идти, затянуло тучами. Какие испытания готовит нам Башиль-Аус? То, что отсюда солнце идет, это одно, а там совершенно другое. Даже если сейчас растащит, уже по времени, по замаху, вариант, что вернуться сюда, ну, то, что я говорил, если группа профессиональная, один вопрос, а группа наша, это не совсем, будем говорить так. В обычной ситуации нормально поднялись бы, но учитывая погодные условия, это очень сложно. Наш ангел-хранитель, вице-президент Федерации альпинизма, скалолазания и туризма Борис Гумаев смотрит на вещи реально. Скорее всего, на следующее утро мы не сможем выйти в горы, не позволяет погода. Для 2 участников экспедиции, Александра Лынника и Валерия Деева, это почти катастрофа. Обратные билеты взяты на 7 июля. Есть срочные дела в Уфе. Горы они такие, могут пустить к себе сразу, могут заставить ждать, а могут и вообще не пустить, как это было, например, с первовосходителем на Эверест Норги Тенсингом. Перед выездом нашей первой гималайской экспедиции в гостях у нас побывал Норги Тенсинг, первовосходитель на Эверест. Он приехал сюда для того, чтобы зайти на Эльбрус, пообщаться с нашими альпинистами, передать опыт и так далее. И на приюте 11, это высота 4200, значит, группа приехала на приют, пытались сделать восхождение. Первый день непогода, второй день непогода, третий день непогода. И уже ребята дали команду, говорят, давайте мы занесем вас на этот Эльбрус, потому что, самых сильных альпинистов соберем, чтобы вы смогли сделать восхождение. А ему уже много лет было? И он уже в то время он был довольно возрастной, но он еще в хорошей форме был. Вот. Но Норги Тенсинг ответил тогда: гора меня не принимает, я не буду делать восхождение.
Что ж, остается ждать у гор погоды. Но, увы, дождь льет всю ночь напролет. Утром немного проясняется. Наши проводники считают, что, возможно, к обеду будет солнечно. На базе нет сигнала сотовой связи, поэтому Александр и Валерий вместе с одним из проводников спускаются к пограничной заставе, чтобы узнать точный прогноз и переделать авиабилеты. Их возвращение начинает внушать оптимизм. Сегодня после обеда будет ясно. Ночью возможен дождь. Завтра весь день ясно, вечером вновь дожди. Посовещавшись, решаем изменить планы восхождения. Трехкратный покоритель Эвереста, инструктор международного класса Азнаур Аккаев предлагает уйти в горы сегодня после обеда. В связи с тем, что мы планировали сегодня ранний выход, и погода испортилась, проливные дожди. В связи с этим у нас сегодня не получилось выйти в намеченное время, и так как маршрут затяжной, долгий, ранний выход это здесь в этом случае играет решающую роль. Мы решили сегодня уже часть маршрута сразу пройти в горно-лесистую местность, зону, и выйти там, где есть возможность установить лагерь. Завтра с утра, даже если ночью будет дождь, даже если с утра будет дождь, чтобы переждать, и даже в более позднее время у нас больше шансов будет выйти и достичь вершины. Идем по зеленке. Трава после дождя еще сыровата, но это не страшно. Главное не подскользнуться на грязи и не споткнуться о корни деревьев. Чудесный горный воздух с примесью запахов разнотравья и сосновых веток дурманит голову. Под ногами бесчисленное количество грибных шляпок. Да, при других обстоятельствах мы бы не прошли мимо них. Внезапно, как это всегда бывает в горах, перед нашими взорами открывается небольшая долина, пересекаемая ручьями и затянутая туманом. Мы здесь не одни. Табун ахалтекинских скакунов облюбовал местные альпийские луга. Говорят, пригоршня горных трав заменяет по своей питательности полстога сена. Выбрав место поровнее, ставим палатки. Здесь проведем ночь и рано утром начнем восхождение. Пока видимость есть, вот по склону, если посмотреть, понижение, да, понижение. И под понижение выходит вот от основного ручья справа марена такая, зеленая тропа, явно выделенная, видимая, да. Ее где-то отсюда, если взять, где-то перепад, наверное, метров 400, наверное, получится в среднем. Там завтра посмотрим. До распадка, да? Да, да, довольно крутая тропа, довольно склон крутой будет. И при выходе в верхнюю часть траверсом по цирку уходим вправо. Уходим вправо, и вот этот массив мы обходим с той стороны, да, с левой стороны. Короткая ночь, и вот уже пора вставать, готовиться к трудному переходу и восхождению на пик Мустая-Карима. Организм уже чувствует высоту, легкое головокружение, слабость. Нужен крепкий травяной чай и шоколад. Доброе утро! Доброго утра! Утром к нам присоединяются еще два опытных альпиниста-проводника – Тахир Татчаев и Александр Черенько. Теперь в нашей команде 9 человек. На часах 4:30 утра. Начинаем подъем. Поначалу поднимаемся по зеленому склону, то тут, то там заросли белого ронодендрона. Вскоре травы под ногами становится все меньше. Переходим несколько горных ручьев, и вот уже зона голых скал и камней. Здесь нужно быть осторожным. Прежде чем наступить, необходимо опробовать камень. Главное, чтобы он не оказался живым. Через каждый час делаем небольшие привалы. На высоте более 3000 метров начинаются ледники и снежники. Последние нас сильно выручают. По снежному покрову значительно легче подниматься траверсом, чем по камням и скалам. Правда, есть и свой минус. Ноги, особенно если ботинки намокли, мерзнут. Тем не менее, метр за метром мы все ближе к нашей цели. И вот, наконец, перед нашими взорами предстают две вершины, два великана. Слева пик Кайсына Кулиева. Имя ему присвоили еще при жизни поэта. А к столетию подняли на вершину гранитную памятную доску. Кстати, сделали это наши проводники. Высота пика Кайсына Кулиева 3678 метров. Вот та гора, что справа, теперь уже будет носить имя нашего земляка, героя социалистического труда Мустая Карима.
На вершине не так много места, наша команда едва умещается. По традиции, проводники достают из рюкзака заветную фляжку. Каждый, кто впервые поднялся на вершину, должен сказать несколько слов от чистого сердца. Дорогие наши братья, спасибо вам, низкий поклон. То, что произошло сегодня, мы будем рассказывать, пока мы живы, нашим детям, а дети детям детей передадут. И действительно, это великое счастье повстречаться с такими людьми, которые нас туда привели, которые предоставили их гору нашему народному поэту, другу их народному поэту. Руководитель экспедиции Камиль Зиганшин пишет записку для будущих восходителей. Группа в составе 9 участников. Зиганшин, Деев, Лыник, Селезнетдинов, телеоператор, все из Башкирии. И 5 представителей Кабардино-Балкарии. Мишаев, я инициал не говорю, Татчаев, Акаев, Гумаев, Черненько совершили восхождение 7 июля 2018 года в 12 часов 30 минут на безымянную вершину высотой 3550 метров с целью присвоения ей имени Пик Мустая Карима. С трудом просверливаем в скале отверстия для крепления памятной доски. Шлямбуры буквально крошатся при работе. Скалы на пике такие же твердые, каким был характер Мустая Карима. Наконец, готова историческая фотография на вершине пика. Свершилось! Ура! 7 июля 2018 год. Главный Кавказский хребет. 43 градуса 10 минут 747 секунд северной широты, 42 градуса 57 минут 700 секунд восточной долготы. Высота 3550 метров над уровнем моря. Пик Мустая Карима. Я поднимался на вершины гор, и эхо отвечало мне сквозь дали. Горой хотел я стать, и с этих пор мечтой моей навеки горы стали. Проект действительно уникальный. Его уникальность состоит в том, что в жизни Мустай Карим и Кайсен Кулиев были большими друзьями. И это была редчайшая дружба, такая братская дружба. И пример для нас. Руководство нашей республики обратилось с письмом к главе республики Кабардино-Балкарии Юрию Александровичу Кококову. И в результате многочисленных там согласований, ну, такой порядок, просто так же названия официально не даются. В результате всех согласований было принято в Кабардино-Балкарии решение дать вершине, находящейся не просто где-то вот на Кавказе, а рядом, буквально в 100 метрах от пика Кайсена Кулиева, имя Мустая Карима. И вот эти два друга, какое-то время разлученные, теперь оказались вот с этого дня опять вместе. И вместе уже, можно сказать, на весь период истории нашего человечества. 18 непрерывных часов продолжалось восхождение на пик Мустая Карима и спуск. Гора не хотела нас отпускать, пришлось даже поплутать в плотном тумане. На базу Башиль мы вернулись поздно вечером, уставшие, грязные, но неимоверно радостные и счастливые от того, что сделали в этот бесконечно длинный и насыщенный приключениями день. Прощаясь с базой Башиль и ее гостеприимным хозяином Хасаном Кумыковым, с нашими проводниками дарим им на память подарки от Русского географического общества. По дороге в Нальчик заезжаем в Верхний Чегем, чтобы оставить представителю рода Кулиевых, Аслану Кулиеву, флаг с портретом Мустая Карима, побывавший на пике. Этот флаг побывал на пике Мустая Карима, рядом с пиком Кайсена Кулиева. В санатории «Грушевая роща» в Нальчике нас ждет сюрприз. Дирекция собрала отдыхающих, которые горят желанием узнать, как прошла наша экспедиция. Тут же при истечении публики Мухтар Баттаев, наш заботливый куратор, вручает нам благодарности, подписанные министром спорта Кабардино-Балкарии, за активное участие в восхождении на безымянную вершину главного Кавказского хребта с целью присвоения имени народного поэта Республики Башкортостан Мустая Карима. Наша миссия завершена. Спасибо, Кабардино-Балкария, спасибо, друзья. Теперь тропа к пику Мустая Карима открыта для всех.